Всем привет! Вы на канале Планета Земля. И сегодня мы поговорим о хаски. Что мы знаем о них? Многие наверняка видели этих необыкновенных собак. Кто-то в фильмах, а кому-то повезло и встреча произошла в городе, в парке или на улице. Хаски – это порода собак, с первых минут привлекающая внимание своей внешностью, отдаленно напоминающая волка и ярко-голубыми глазами, полными энергии и интеллекта. Гладишь ее, и вот уже не в центре мегаполиса, а где-то на краю мира, и нет ничего, кроме снега, свободы и теплого меха под рукой. И за этой внешностью скрывается богатая и древняя история, уходящая корнями в Сибирь, в бескрайний север. Да и как о них не поговорить, о таких красивых собаках поподробнее. Поехали! Хаски – это легендарная порода, прославившаяся как неутомимый труженик, верный компаньон и символ северных просторов. Эти собаки обладают уникальной внешностью и характером. Хаски – средние по размеру собаки, обычно весом от 20 до 30 килограммов, с крепким и пропорциональным телосложением, который сразу говорит о выносливости и силе. Лапы хаски – настоящие природные снегоходы, созданные для того, чтобы переносить их через заснеженные равнины, ледяные дороги и каменистые тропы с легкостью и изяществом. Лапы хаски широкие, с плотными подушечками, которые позволяют им уверенно ступать по рыхлому снегу, не проваливаясь. Эта ширина как бы распределяет вес собаки, создавая эффект снегоступов. Подушечки лап покрыты плотной кожей и особым слоем жира, защищающим их от холода и острых камней. Это помогает хаски спокойно бегать по льду или даже по колючей поверхности, не испытывая дискомфорта. И даже если хаски по воле случая оказалась в городе или в квартире, возможно, ее лапы помнят свой родной край, где тишина зимней ночи успокаивает, а земля под лапами холодна как лед. У них плотная двухслойная шерсть, которая защищает от сурового холода, а мех бывает разных окрасов, от чисто белого до черного, рыжего и серого. Лицо хаски часто украшено уникальными масками и узорами, делающими каждую собаку неповторимой. У хаски прямостоячие треугольные ушки и изящно изогнутый хвост, который напоминает волчий, а в глазах истинный северный дух. И какие это глаза! Они просто завораживают. И многие именно по глазам запоминают хаски, которые стали одной из визитных карточек этой породы. Увидел и навсегда отпечатался в памяти этот ярко-голубой цвет глаз, который придает им почти магический вид, как будто в их взгляде отражается холодная гладь северных озер. Голубые глаза у хаски могут варьироваться от нежно-голубого до интенсивно-сапфирового оттенка. Но хаски не ограничены одним лишь голубым цветом. Среди них можно встретить и собак с карими, янтарными и зелеными глазами. Встречаются даже хаски с так называемой гетерохромией, когда один глаз голубой, а второй карий или янтарный. Такой разноцветный взгляд усиливает их дикий и загадочный образ. У некоторых хаски также есть секторальная гетерохромия, когда глаз разделен на два цвета, например, голубой и карий. Вообще хаски — это общее название для нескольких пород ездовых собак, выведенных в северных регионах, которые отличаются быстрой манерой тянуть упряжку. Они представляют собой постоянно меняющуюся помесь из самых быстрых собак. Хотя доставка грузов и людей при помощи собачьих упряжек во многом ушла в историю, в последние годы многие компании предлагают туристам прокатиться на собачьих упряжках в заснеженных регионах. Словом хаски изначально назвали эскимосов. Хаски, сокращенное от хаскимос. Так произносили слово эскимос английские моряки торговых судов. Использование слова хаски применительно к собакам впервые отмечено в 1850-х годах. А история хаски начинается в Сибири, где коренные народы тысячелетиями жили в экстремальных условиях, требующих выносливости и адаптации. В этих условиях были выведены собаки, способные выдерживать суровые морозы, преодолевать огромные расстояния по снегу и быть при этом добрыми и преданными спутниками людей. Чукчи использовали этих собак для перевозки грузов, охоты и даже для охраны своих поселений. Хаски не просто работали, но и становились частью семьи, разделяя с людьми тепло и еду.
Главной целью при разведении этих собак было не только обеспечение силы и выносливости, но и сохранение социального характера. Собаки должны были быть дружелюбными, чтобы спокойно уживаться в кругу семьи и работать в команде с другими животными. Этим хаски сильно отличались от сторожевых или бойцовых пород, развиваемых в других культурах. Предками хаски были древние северные собаки, которые обитали на территории Сибири и Аляски тысячелетия назад. Эти собаки сопровождали кочевые племена северо-восточной Сибири, помогая им в суровых условиях Арктики. На данный момент существует несколько пород хаски, признанных и непризнанных кинологическими клубами, которые отличаются своими характеристиками и историей, и точно от этого не хуже, а возможно и лучше. Сибирские хаски – наиболее известная и распространенная порода. Ездовые собаки Дальнего Востока и Севера еще с неолита разводились аборигенными оседлыми народами. Не случайно эти районы соседние народы называли страной собак. Имея достаточное количество корма с сушеной рыбы, они были в состоянии прокормить большое количество псов, необходимых для хорошей упряжки, для которой требовалось как минимум 9 собак. Развитию ездового собаководства толчок дали в 17-18 веках русские исследователи, активно осваивающие эти районы в поисках мягкого пушистого золота. Им требовался транспорт для доставки товаров и почты. Когда в 1920 году Амундсен побывал у русских старожилов Колымы, то он восторженно написал: «В езде на собаках эти русские чукчи стоят выше всех, кого мне приходилось видеть». В начале 20 века хаски впервые попали в Северную Америку, благодаря торговцам мехами и исследователям, которые были поражены их способностью к выживанию в условиях крайнего холода и их поразительной работоспособностью. Наибольшую известность хаски получили благодаря гонкам на собачьих упряжках, которые были чрезвычайно популярны в начале века на Аляске. Эти соревнования показали, что хаски могут не только работать в экстремальных условиях, но и соревноваться на высоком уровне, оставляя позади многих более крупных и мощных собак. Аляскинские хаски – неофициальный подвид, который выведен с целью улучшения рабочих качеств. Аляскинские хаски используются в гонках на упряжках и обладают высоким уровнем выносливости и скоростью. Внешний вид этих собак может быть разнообразным, так как их селекция сосредоточена на рабочих характеристиках, а не на стандартах породы. В отличие от пород, выведенных для шоу-ринга, аляскинские хаски являются продуктом тщательного отбора по желательным чертам ездовых собак от различных других пород, таким как способность тянуть, выносливость, скорость, интеллект, аппетит и устойчивость к экстремальным погодным условиям. Один из самых известных эпизодов, связанных с аляскинским хаски, это Великая гонка милосердия 1925 года, когда собачьи упряжки доставляли жизненно важную сыворотку против дифтерии в город Ном на Аляске. Путь был опасным и долгим, пролегавшим через ледяные просторы и снежные пустыни. Лидером одной из самых известных упряжек был пес по имени Балта, который и привел свою команду к финишу, став символом храбрости и самоотверженности. Этот случай прославил хаски на весь мир и сделал их популярными компаньонами и рабочими собаками. Маккензи Ривер хаски – подвид, который появился в Канаде вдоль реки Маккензи. Эти собаки также используются для перевозки тяжелых грузов и отличаются крупным телосложением и высокой выносливостью. Сахалинские хаски – это редкая и малоизвестная порода собак, которая также называется Карафута-кен. Так японцы называли остров Сахалин. Действительно, эта порода была выведена на Сахалине и Курильских островах, где местные жители разводили для использования в суровых условиях. Они даже и не догадывались, что эти собаки будут негласными покорителями Антарктиды. В школе нас учили сухим фактам, вроде того, что первый человек в космосе — это Юрий Гагарин, а на Южном полюсе Руальд Амундсен. Однако мало кто из учителей скажет, что великие люди шли к своим целям по куче собачьих костей, и без четвероногих помощников ничего бы не вышло. Речь пойдет об Антарктиде. Покорение Южного полюса стало одной из самых драматичных и значимых страниц в истории географических открытий. Главными фигурами этой гонки к полюсу были две экспедиции: норвежская под руководством Руальда Амундсена и британская во главе с Робертом Фалконом Скоттом. Их походы и стратегии
значительно отличались, и эта разница оказалась решающей. Скотт делал ставку на мотосани, малорослых и выносливых маньчжурских лошадей. Британцы называли их пони. И главное, человеческую волю к победе. Поскольку в суровых полярных условиях правильно мотивированный сапиенс становится наилучшей тягловой силой. Хотя и собаки у него были, но ставку на собак он не делал. Хотя в команде был опытный каюр, профессиональный погонщик собак Дмитрий Гирев. В Николаевске Дмитрий Гирев встретился с англичанином Сесилом Мирзом, специально прибывшим туда, чтобы найти ездовых собак и каюра для экспедиции Скотта в Антарктиду. Гирев помог ему отобрать и закупить в нижнеамурских и северо-сахалинских гиляцких селах и стойбищах 30 с лишним ездовых псов породы сахалинский хаски и 6 нарт различного типа. После этого он сам был зачислен в состав экспедиции, став одним из 2 ее российских участников. Вторым был конюх маньчжурских лошадей Антон Амельченко. Мотосани Скотта оказались ненадежны и скоро вышли из строя. Пони не оправдали надежд, требовали обильного корма и не выдерживали сурового климата. Собаки помогали команде в начале пути, когда они доставляли грузы до промежуточных складов, созданных вдоль маршрута. Однако Скотт не рассматривал их как средство для полного маршрута до полюса. Когда команда приблизилась к леднику Бирдмара, где началась самая сложная часть восхождения к полюсу, собак отправили обратно на базу. Таким образом, собаки использовались в основном для поддержки и транспортировки снабжения на ранних этапах, а ключевую часть пути, включая подход к полюсу и весь обратный путь, команда надеялась преодолевать без них. Обратно они не вернулись. Так человеческого ресурса хватило для героического бессмертия, но не достало для выживания. Амундсен ставил на ездовых собак и трезвый расчет. В норвежской команде даже не было профессионального врача, зато были тщательно обученные собаки, которых к тому же предполагалось бестрепетно убивать по мере продвижения, чтобы кормить их мясом еще необходимых собратьев. Очевидное преимущество, прагматично и расчетливо рассуждал Амундсен в своей книге «Южный полюс». Собаку можно кормить собакой, можно постепенно уменьшать количество собак, забивать тех, что похуже, на корм тем, что получше. Так их легче обеспечить свежей пищей. Для своей экспедиции Руаль Амундсен в 1910 году заказал в Норвегии 100 лучших ездовых собак. Только не хаски, а гренландских инуитских собак. А через 2 года вернулось на Большую Землю всего 11 псов. Благодаря собачьим жертвам все 5 людей-участников экспедиции вернулись живыми. Так гренландские ездовые доказали свою профпригодность в экстремально холодных условиях. Но какой ценой и по сути для чего? Поставить очередную галочку? Амундсен не был ученым. Скорее он был одержимым рекордами спортсменом, который целенаправленно шел к цели – покорению полюса. И он исполнил свою мечту. Ценил ли он то, что во многом его мечта смогла осуществиться благодаря верному и самоотверженному служению собак, прошедших вместе с ним трудную дорогу до Южного полюса? Видимо, да. Сожалел ли он о жертвах, на которые пришлось пойти для достижения цели? Видимо, нет. Такой подход к собакам был совершенно неприемлем для англичанина Роберта Скотта, что явилось одной из причин, погубивших его и его товарищей. Это только один из эпизодов. 21 февраля случился один из самых опасных случаев в антарктической экспедиции, когда хаски использовались для перевозки грузов, оказались на грани гибели. Во время пересечения ледяного поля упряжка Скотта попала на хрупкий снежный мост, прикрывавший пропасть. Под тяжестью груза мост рухнул, и собаки вместе с санями провалились вниз. Участники экспедиции вынуждены были в экстремальных условиях вытаскивать оставшихся животных и груз, чтобы спасти как можно больше, ведь потеря каждой собаки могла стать фатальной для успеха миссии. Этот случай показывает, насколько важна была каждая собака для выживания и успеха в условиях Антарктики для команды Роберта Скотта. Собаки не только везли груз, но и были неотъемлемой частью команды, так как в этих путешествиях их жизнь и жизнь исследователей тесно переплетались. И это далеко не единственный эпизод, дошедший до наших дней.
В январе 1957 года первая японская экспедиция направилась в Антарктиду. В нее входили 11 исследователей и 15 собак породы сахалинский хаски. В феврале 1958 года команда первой экспедиции должна была смениться другой, но до прибытия смены на базу надвинулась мощная буря. Началась эвакуация первой команды вертолетом, а высадка второй была приостановлена. Собак решили оставить на станции и вернуться за ними позже. Их оставили на привязи с пищей на несколько дней. По сути, животных оставили, обреченных на гибель. В Японии это решение встретило неодобрение общественности. И только спустя 11 месяцев участники экспедиции возвратились на место, где оставили собак. Из 15 собак на привязи были найдены только 7. Они погибли, не сумев освободиться. 6 собак так и не смогли найти, и только 2 полярники нашли живыми неподалеку от базы. Эти 2 смогли выжить целых 11 месяцев в суровых условиях без помощи человека. Кстати, художественный фильм «Белый плен», вышедший в прокат в 2006 году, именно об этой истории. Этот фильм является ремейком японского художественного фильма «Антарктическая история», вышедшего в 1983 году. Только в фильме «Белый плен» снимались не сахалинские хаски, а сибирские и аляскинские маламуты. Но не так давно собак в Антарктиде запретили. Но почему? По этому поводу был разработан документ в 1991 году, который получил название «Мадридский протокол». В первую очередь здесь были указаны правила поведения для каждого, кто попал на материк. Ученые впервые завезли сюда ездовых собак в 1880 году. Использовали таковых в течение очень длительного времени для перевозки грузов и самостоятельного передвижения. Собаки – наиболее экологически чистый транспорт в Антарктиде, но, как оказалось, опасный. Собаки долгое время служили человеку в изучении толщи льдов, однако в 90-х годах был сделан вывод: болезни, которые могут принести на материк эти животные, могут оказаться смертельными для полноценной экосистемы отдельного континента. Животные, проживающие в Антарктиде, не имеют никакого иммунитета по отношению к собакам. Соответственно, любое заражение может привести к смерти, которые могут стать массовыми. Именно по этому поводу был разработан Мадридский протокол, который запретил раз и навсегда использовать собак на континенте. В течение последующих 6 месяцев всех собак вывезли с материка. Оно и к лучшему. Сотни лет для четвероногих друзей двуногих с их непонятными целями вполне достаточно. Интересно, а люди на самом холодном материке не являются угрозой для местной фауны? По-видимому, нет. Но это уже другая история. А что насчет сахалинского хаски, то на данный момент в Японии и России остались считанные представители этой породы. И их разведением занимаются лишь несколько энтузиастов. Сахалинский хаски теперь больше символ исторического наследия и стойкости. Но есть надежда, что порода будет сохранена благодаря усилиям любителей. А есть еще аляскинский кликай, мини-версия хаски. Порода эта совсем молодая, широкой общественности была представлена только в 1988 году. Появилась она в результате огромного желания госпожи Линди Спурлин. Эта дама, но очень мечтала о мини-версии хаски. И надо сказать, у нее это получилось. Стандартный кликай достигает всего 40 сантиметров холки и 10 килограммов прыгучести и игручести. Кто-то слышал о маламутах, но это отдельная порода и не является разновидностью хаски, хотя у них есть много общего. Обе породы ездовые северные собаки, выведенные для работы в суровых условиях Арктики, но у них разное происхождение, характер и предназначение. Маламут был выведен народом малемьютов на Аляске. Эти собаки изначально предназначались для перевозки тяжелых грузов на более короткие расстояния. Хаски, наоборот, происходят из северо-восточной Сибири, где их разводили чукчи для перевозки легких грузов на большие расстояния с более высокой скоростью. И как мы узнали, они попали на Аляску позже, когда началась золотая лихорадка и потребовались быстрые ездовые собаки.
Многие слышали о лайках, но не о тех, которыми вы оцениваете видео, а о собаках, и люди иногда их путают. Давайте немного разберемся. Первое и самое заметное отличие – это экстерьер, внешний вид. Хотя есть и схожие черты, но они довольно сильно различаются. Отличия прослеживаются практически везде. В длине шерсти, окрасе, строении морды, глаз и ушей, телосложении и весе. Первое отличие хаски и лаек кроется в их шерстяном покрове. У хаски короткий, мягкий, очень густой шерстный покров, защищающий от суровых морозов. Практическое отсутствие характерного запаха даже при намокании. Черно-серый или черно-белый окрас. Бурый цвет возможен, но встречается гораздо реже. Лайки обладают более длинной и жесткой шерстью с широкой вариативностью возможных расцветок. При намокании их шерстного покрова появляется специфический запах, но его сила гораздо слабее, чем у других пород. Это объясняется необходимостью скрытия своего присутствия во время охоты. Форма головы хаски близка к волчьей. На мордочке присутствует особый узор из белых отметин, называемый маской. Цвет глаз бывает голубым или карий. Среди лаек голубизна глаз встречается только у якутской разновидности. Все остальные представители строго кореглазые, а наличие гетерохромии приравнивается к браку. Также их отличают заостренные кончики ушей, клиновидная форма головы и отсутствие рисунка на морде. Представители из группы лаек имеют не менее развитую мускулатуру и крепкое телосложение, но выделяются более стройными, изящными конечностями и квадратным форматом корпуса. Еще одно важное отличие – хвост, закручивающийся в бублик. Сибиряки хаски гораздо крупнее и массивнее, их максимальный вес составляет 30 килограммов, в то время как у лаек этот показатель не уходит дальше 20, зато рост примерно одинаков, он колеблется от 50 до 60 в зависимости от пола. Также лайки гавкают. Хаски хоть и умеют гавкать, но практически не гавкают. Они либо воют, либо поют. Также эти две породы очень отличаются характерами. У хаски и лаек также отмечаются сильные различия в темпераменте и отношении к человеку. Это объясняется их рабочими качествами и сказывается на особенностях воспитания. Северные народы еще издавна запрягали в упряжку выносливых хаски и ходили на охоту с умницами-лайками. Хаски – это порода ездовых собак, которые запрягали в упряжки, чтобы ездить на них по бескрайним снежным просторам. Да, есть и ездовые лайки, но они полностью проигрывают по характеристикам хаски. Они не выдерживают далеких путешествий и не развивают такой скорости. Лайки выведены как охотничьи собаки. С ними охотятся на пушных зверей, на копытных животных, на лесную и водоплавающую дичь и даже на медведей и кабанов. С хаски охота проблематична. Хаски могут помогать при охоте, но добычу они не принесут. Хаски, конечно, прекрасные охотники, но только для себя. Они способны в лесу самостоятельно охотиться и жить без хозяина долгое время. И могут хорошо охотиться в стае, как волки. Вообще, сибирские хаски – это отдельная порода, а лайка – это общее название пород охотничьих собак северной лесной зоны Европы и Азии. Да и как не обидно, в соцсетях хаски чаще получают лайки, чем лайки. И потому о лайках мы обязательно поговорим отдельно. А сегодня хаски. Сегодня хаски – это не только рабочие собаки, но и любимцы многих семей по всему миру. Их энергичный, дружелюбный характер, ум и преданность делают их прекрасными домашними питомцами. Однако стоит помнить, что хаски сохраняют свои рабочие инстинкты, и для их благополучия необходимы регулярные физические нагрузки и занятия. Суровый север сформировал хаски гиперактивными, самостоятельными, с сильными охотничьими инстинктами. Беда в том, что типичный обитатель мегаполиса представляет породу совсем по-другому. Он видел фильм «Балты» и как хаски преданно смотрят в глаза и понимают хозяина с полуслова. Он смотрел в «Игре престолов», как гигантские волки севера стали защитниками и верными слугами семьи Сноу. Это северная инуитская собака, выведенная в конце 80-х в результате попыток создать домашнюю собаку по своим физическим характеристикам, максимально приближенную к волку. Собака произошла путем скрещивания немецкой овчарки, сибирского хаски и нескольких пород собак инуитов.
И вот типичный городской житель, впечатленный мощью и красотой собак, так похожих на волков, берет щенка хаски и запирает его в 4 стенах. Не потому что не любит питомца, а потому что надо ему ходить на работу. А теперь вспомним про непрерывный бег, про охотничьи инстинкты и гиперактивность. И представим, что случится, если пушистую энергетическую бомбу поместить в закрытую квартиру на 8 часов. Правильно, произойдет взрыв. От дивана останется лишь поролон с пружинами. Линолеум будет съеден до бетонного основания. Обувь украсят вентиляционные дырки от зубов, а соседи будут наслаждаться вокальными данными питомца до тех пор, пока вы не придете. Вы ругаетесь, бьете тапком непослушную собаку, удивляетесь, что она не понимает простейших команд, но здесь нет ее вины. Она не виновата в том, что человек не изучил историю породы, ее нужды и применения. Хаски не глупые, они самостоятельные. Эти собаки научены столетиями работать в команде и способны принимать решения без хозяина. А как по-другому, если человек не кормит тебя несколько месяцев? Хаски не разрушительные, они активные. Пес крушит квартиру тогда, когда ему некуда девать энергию. А чтобы утомить хаски хоть немного, нужно как минимум несколько часов активных прогулок в день. Быть хозяином хаски сложно. В эту породу нужно вложить много времени, сил, денег, чтобы в условиях мегаполиса комфортно жилось и вам, и собаке. Но большинство не заморачивается. Неуправляемого питомца выставляют за дверь. Так покорители севера с голубыми глазками оказываются на улице. Для приютов хаски тоже большое испытание. Обеспечить должную нагрузку в условиях закрытых клеток невозможно. К тому же брошенки абсолютно неуправляемы. Они грызутся с сородичами и боятся человека. Оно и понятно. Единственная воспитательная мера, которую применяли бывшие хозяева – побои и крики. Как итог, собаки, которые веками помогали человеку выживать в самых тяжелых условиях, сейчас обречены влачить существование в клетках потому, что не умеют спокойно лежать на диване. Тем не менее, не все так печально. Есть и плюсы. Хаски – собака-компаньон. Она прекрасно подойдет для большой семьи. Будет нежно и трепетно любить всех домочадцев, хотя вожаком и хозяином признает только одного. Особого внимания заслуживает отношение этих животных к детям. Более нежного, внимательного и ласкового друга для ребенка трудно найти. Достаточно напомнить, что эскимосы использовали хаски даже для обогрева только что рожденных младенцев. Одной из необычных для собак черт характера является склонность животных к побегам. Дверная щеколда или накидной крючок не станет преградой. Понять принцип их действия для питомца – дело нескольких дней. Выкопать лаз под забором, а при необходимости преодолеть высокую преграду – тоже не проблема. При этом хаски известны своей отличной ориентацией и способностью находить дорогу домой на больших расстояниях, ведь это качество было жизненно важным для их работы в суровых условиях севера, где от них требовалась не только физическая сила, но и сообразительность. Воспитание щенка должно строиться на двух главных принципах – строгости и справедливости. Политика кнута и пряника неприемлема. Излишнее мягкое отношение избалует малыша, и он сядет вам на голову. Жестокость озлобит животное, которое при случае обязательно вам отомстит. Несмотря на свою независимость, хаски любят общество и стремятся проводить время с людьми. Их социальная натура заставляет их искать общение и игры, а при недостатке внимания они могут пытаться сбегать из вольеров и придумывать другие способы развлечь себя. А для того, чтобы энергия собаки, особенно живущей в квартире, была направлена в нужное русло, знатоки породы рекомендуют загружать сибирского хаски по полной программе. В противном случае благоустроенность вашего жилища может серьезно пострадать. Гигиена питомца сводится в основном к уходу за шерстью, особенно во время линьки. Хаски в целом являются здоровой породой, и при хорошем уходе и правильном содержании хаски будут катать вас на санках более 15 лет. Хаски продолжают оставаться символом силы, выносливости и дружелюбия, сохраняя свою связь с предками, которые веками сопровождают
сопровождали людей в суровых условиях Сибири. Это порода с богатым наследием, которая напоминает о важности дружбы и взаимовыручки, даже в самых сложных обстоятельствах, своими поступками и небесного цвета глазами. Смотрим, слушаем, записываем, подписываемся. Не забываем ставить лайки и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает продвижению. С вами канал Планета Земля.